Кола есть? Ага. Ну не минус 3, но минус 2 есть. Что там нету? В белой нет никого. АФК. Наверху нету. На часах может? Часы пусто. Тай. Да, давай ставь, я тебя прикрою. Уходи на решетки. Туда сзади смотри. Бежал. Добежал. Красиво. Давай, иди сюда. Блядь, пиздец. Мой был. Мой. На часах один. Тут и на респе. Внизу и там. На кустах. Зря, конечно. Ну ты не надо было за мной подниматься. Меня прикрыл только. Ты где? Низим, да, Заль? Да-да-да. У нас на базе сейчас где-то. Поднялся, близнец. Школьник. Ага, видел. Кого ждешь? Это слабаки какие-то. Вообще, да, печально, с такими левелами, блядь. Блядь, в белой меня хоть кто-нибудь встретит хоть раз, нахуй. Поздно, чувак, я уже побежал, блядь. Двое на кустах. Бля, в спину, Маша, где его? Нихуя, первым патроном в хэт, прикинь мне. Бля, у меня спину ёбнул. Я ему 87 отнял, короче, он меня убил. 80, блядь, такие серыми меня убил. Еще один вверху сидит, за колонной. Наверху слева, вон бежит прямо перед тобой. В близнец ушел, левый. Ну я ему 80, короче, срубил, потому что у него нету колодца, потому что есть. Вот, слева. Я вовремя вышел, да? Ты только отвернулся, блядь. Может ставить? Часы напротив тебя. Блядь, вообще серым. Еще есть. Ура. 97. Нормально, сейчас привыкнешь к игре, пойдет нормально все. Ага. Это мы, блядь, постоянно так хуярим. Не, он еще чисто с приватом играет. Ага. Еще не настраивали. Бля, Сами настроили, а ему еще не. Ты внизу даже? не, внизу не Да. надо. Я внизу. Это фигня, он там чувак 08 идет, Жек хоть одного убил. Как и тип играет, да, сколько у него левел? Бля. Близнеца. Тихо, держись. 80, 13. 89 он снял, ширнулся. Только, блядь, грязь не получаем. У нихуя размот. Да, мы их поломали. Блядь, не попал даже по нему, за ящиком он всех убил. Хуя, слышь, да мы опасные, блядь, килл. Пизда, просто заволотили их, как будто их не было. Вон он, блядь, 87, на. Ну нахуй ноги сделал, ебать. Убьем, да? Не знаю. Ебать, в спину не попал в меня, пиздец. Хватит почти штуку дали. Ну, нормально.